Всем привет! Мне очень приятно, что вы нашли время заглянуть ко мне на канал. И сегодня у нас с вами рубрика «С книгой у камина». Я не являюсь буктюбером, я просто люблю читать и читаю в свободное время, которого, к сожалению, у меня не так много. Но копить большое количество книг, на это уйдет много месяцев даже. И мы с вами будем рассматривать те книги, которые были прочитаны за неделю. Иногда это одна книга, а иногда нет, потому что есть книги, которые тяжело даются, либо бывает такое, что просто катастрофически не хватило времени, и я не прочитала ни одной страницы за вечер. За эту неделю у меня немного прочитанных книг, и сегодня я хочу вам о них рассказать. Но для начала небольшое такое вступление, скажем так. У нас выпал снег, наступила конкретная зима, и снег у нас пошел с четверга. Конечно же, в такую погоду, как нельзя кстати, камин, книга и ароматный чай. И я вас беру с собой на прогулку перед прочтением книги. Поехали! Собаку нужно выгуливать. Ребенок у меня находится на каникулах. Они уехали с младшим сыном в Казань. Обычно он выгуливает собаку, но теперь эта ответственность лежит на мне. Так приятно, летит снег. Вы только послушайте этот хруст. Это, конечно, здорово, когда ты соскучился по зиме, да? У кого-то из вас также уже снег лег, а кому-то из вас он еще не дошел. Но если вы соскучились по снегу, по его хрусту, по зиме, то у вас есть небольшой шанс просто насладиться этим моментом, этим звуком. Мы гуляли с собакой, она счастливая, довольная, повалялась, и побегала, и погуляла. В общем, все счастливы. Я, конечно же, немножко не по погоде оделась, и мне было не очень комфортно гулять. Ну, а теперь время теплого ароматного чая. И сегодня я буду заваривать вот такой вкусный чай от Контанта. Это магазин, где продают большое количество сортов чая, кофе, сладостей, вкусностей. Ну, я приобретаю там ароматизированный чай с кусочками фруктов, потому что у меня его любит сын. Сама я люблю разные чаи, и такие, и зеленые. У меня нет каких-то ограничений, но много зеленого чая я не выпиваю, потому что не могу пить много зеленого чая, но могу его в день кружечку выпить. Но сегодня у нас, конечно же, ароматный чай с ароматами именно осени, под холодное время года. И они сногсшибательные. Он вкусный. Дочка у меня тоже решила попить со мной этот чай. И так как у нас мальчишки на каникулах, мы нашли с ней себе занятие. Она попросила купить ей набор алмазной вышивки. Вот, занимается. Ну, а я, конечно же, села за книгу, растопив камин, налив себе горячего чая, взяв орешки с кунжутом, зажгла ароматическую свою любимую свечу и приступила к чтению. Теперь давайте я вам расскажу, что мне удалось прочитать за эту неделю. Немножко времени было побольше, просто потому что когда у тебя один ребенок дома и он занят чем-то, да, тебя не так дергают. Соответственно, есть время на прочтение. Первое, о чем я вам хочу рассказать, это Тереза Ракен, Эмиль Золя. Издательство, конечно, мне это не понравилось.
скажу вам честно. Здесь много опечаток, но потом в процессе ты привыкаешь к этому, что они здесь существуют, и как бы уже не обращаешь на это никакого внимания. Но неприятно в любом случае. Данный роман нам рассказывает, судя по обложке, да, вы видите, то есть дамочка выходит замуж. Он такой достаточно амебный, скажем так, молодой человек. Живет с его матерью, со своим мужем. Всегда податливая, всегда беспрекословно выполняет какие-то просьбы. В принципе, и свои супружеские обязанности, да, как жены, она тоже выполняла. Никаких не было у нее там бунтарств, но в то же время ей это не нравилось. И в один прекрасный момент к ним приезжает друг ее мужа. Она не выдает никаких интересов к этому молодому человеку. То есть, ну, занята своим делом в уголочке и занята. Но в дальнейшем у них развиваются друг к другу чувства. И на протяжении романа мы наблюдаем за развитием этих чувств, что происходит, на что они готовы ради своих вот этих вот бурных таких эмоций друг к другу, и на что все-таки они идут. В данном случае вообще я не люблю читать аннотации к книгам, потому что, во-первых, аннотация может проспойлерить, аннотация может погрузить тебя не в те ожидания книги, да, которые есть на самом деле, то есть ввести в какое-то заблуждение. Очень редко аннотация показывает саму суть произведения. И в данном случае нам рассказывается о том, что происходит убийство, как это повлияло, то есть на саму Терезу Ракен, на ее нового возлюбленного, к чему привело данное убийство и чего они смогли этим добиться, чего они смогли этим достичь. Читать было интересно. Золя очень хорошо пишет, и вообще это первое мое знакомство с автором, и оно меня впечатлило, оно мне понравилось. Конечно же, мне было очень интересно наблюдать за развитием этих отношений, этих событий, как себя вели герои, как менялось их восприятие того момента, которое было совершено, как это вообще повлияло на них и к чему это в дальнейшем привело. Если бы не опечатки данного издания, то, конечно же, было бы еще лучше, потому что я бы погрузилась целиком в эту атмосферу, в эту ситуацию и не отключалась бы на моменты, что ой, здесь что-то не так. Поэтому, если вы еще не знакомы с произведением Эмиля Золя «Тереза Ракен», вот в таком издании не приобретайте его. Ужасное издание. О, у меня тут пришла помощница. Кто помнит, да, вот мы малютку находили на улице, и вот эта малютка у нас так выросла, да, девочка моя. Чего? Мы тут на днях поставили прививки, мы теперь привитые дамочки. Нам 2 месяца, и мы весим 1,5 килограмма. Представляете? Беги, играй. Следующее произведение, с которым я познакомилась на этой неделе, это Оноре де Бальзак «Отец Гoriot». Вообще это произведение рекомендовали моему старшему сыну в внеклассном чтении. И найти было его очень сложно. Нашла его на Валберес, только вот в этом издании. Я вам хочу сказать, что данное произведение необходимо, конечно, прочитать как детям, так и родителям. И да, я не против того, что это произведение находится у нас на внеклассном чтении для школьников 9 класса. Почему? Отец Гoriot, он воспитывал своих дочерей один. Жена умерла, и всю свою душу, всю свою любовь, все свои силы он
вкладывал и тратил именно на своих дочерей. Но как это происходило, какие были моменты, какие были ситуации, какие были поступки, мы все это наблюдаем на протяжении всего романа. Здесь были слезы. В большинстве случаев были слезы. Почему? Потому что были такие моменты отношения именно дочерей к отцу, отца к дочерям настолько реалистично тяжелые. То есть, как бы, ну, пройти мимо, там, прочитать, пролистнуть, это было для меня сложно. Но я погрузилась в эту атмосферу, я сделала для себя определенные выводы в воспитании моих детей, в моем отношении к ним. Конечно же, с другой стороны, да, необходимо было бы прочитать эту книгу и моим детям, но младшие еще не доросли, а старший прочитал, сделал определенные выводы и сказал, что да, такое нужно читать, именно в школе нужно читать, именно там 15-16 лет, когда вот этот пубертат вроде как идет у тебя уже на спад. И дабы не совершать каких-то определенных ошибок, эта книга многому учит. Это действительно познавательный роман, написан очень хорошо. Ты просто не можешь оторваться, ты погружаешься в эту атмосферу, и тебе затягивает, ты хочешь знать, а чем же развернется вот этот вот поступок, эта ситуация куда приведет. Это интересно. Действительно интересно и, конечно же, приятно написано. Бальзак пишет хорошо. Я некоторые произведения помню, ну, смутно, честно, да, сказать. Помню еще из школьного периода. Но помню я их смутно, нечетко. И, конечно же, мне хочется заново погрузиться в знакомство с произведениями Бальзака. И вот первое произведение, с которым я познакомилась уже в осознанном возрасте, это «Отец Горио». Я могу рекомендовать его почитать каждому из вас, если вы любите такие семейные истории, которые нас учат. Не просто вот, да, мы что-то там прочитали, легкий роман, который нам тоже, кстати, необходимо, особенно сейчас, но именно этот роман, он нас учит восприятию наших поступков как родителей, так и детские поступки, то есть детей к родителям, да, мы тоже сами для своих родителей дети. И на наши семейные ситуации посмотреть со стороны, где, как мы себя ведем. Может быть, мы причиняем своими поступками какую-то боль. И, скорее всего, даже здесь правильно будет не может быть, а определенными поступками мы причиняем боль своим близким, родителям, детям, да, но и в то же время, насколько сильно стоит любить своих детей, чтобы не перешагнуть порог потребительского отношения и не наступить на эту платформу. Я, конечно, советую вам прочитать, читается на одном дыхании, в то же время буквально там 1,5 вечера, особенно в такую холодную погоду, погрузился в другую обстановку, ты погрузился в другой мир. И здесь как раз еще так совпало, что как раз период холодов самой книги, холодно, зима. И, конечно же, это вот одно на другое налегло, читать было очень интересно. Вообще я как бы не подбираю какие-то планы по прочтению книг. Я просто подхожу к своим полкам. Это такая небольшая часть. Иногда захожу к сыну, беру что-то у него и читаю. То есть вот к чему рука потянулась, я еще раз повторюсь, я не читаю аннотацию, а просто по обложке, по названию. То есть потянулась рука, я взяла эту книгу и читаю. И в большинстве случаев я дочитываю, даже если она нудная, тяжелая,
вот выворачивает меня наизнанку. Я все равно эту книгу дочитаю просто по причине того, чтобы понять, кому-то она нравится. Ну, нравится же чем-то, да, лучше в это вникнуть и разобраться. Но если я дочитала до конца, и я понимаю, что нет, значит, я делаю для себя вывод. Либо мы прощаемся с этой книгой, либо я ее перечитаю через какое-то время, потому что более такой, как сказать, у меня будет начитанный багаж за моей спиной намного больше, чем сейчас. Может быть, тогда я пойму эту книгу и буду уже смотреть на нее другими глазами. Следующая книга, с которой я познакомилась на этой неделе, это вот такая малютка Джон Бойн «Мальчик в полосатой пижаме», 12+. Данная книга, конечно, для 12+ не подойдет, просто потому что это достаточно психологический роман, и детьми он не воспримется именно вот этим возрастом. Ну, есть, конечно, детки, которые оценят это произведение, сделают определенные выводы и что-то для себя подчерпнут. Но как бы таких тоже немного, детки все разные, да и мы все разные, да, поэтому я бы, наверное, вот всем подряд на 12+ ее не рекомендовала. Но о чем эта книга? Нам рассказывается история глазами 9-летнего мальчика Бруно. Мальчик живет с папой, с мамой, со своей старшей сестрой, и живут они в Германии, в Берлине. У них большой дом, у него есть 3 друга, он ходит в школу, и все ему нравится. Это обычный ребенок. Но в один прекрасный момент они вынуждены уехать из своего дома по причине того, что папа у них работает, он получил новую должность, новое звание, папа военный, и он обязан уехать на новое место несения своей службы. Вы знаете, смотреть на это, как ребенок пытался понять, почему они переезжают, пытался понять вообще, кто его папа, потому что друзья его могли рассказать там: мой папа водитель, мой папа там модельер, да, там еще что-то. А Бруно не мог ничего сказать, он просто сказал, что у фюрера на моего папу большие планы. Все. И когда они покидают свой дом в Берлине, они приезжают в Ашвысь, Бруно не понимает, где они находятся, он не понимает, почему по дому ходят военные в форме, которые ему не нравятся. Он не понимает, почему они не ходят в школу, почему нет в округе других домов, детей. И в один прекрасный момент он из окна своей комнаты видит, что много людей за забором, за колючей проволокой, в полосатых пижамах. И он не может понять, что это за люди. Он идет к своей старшей сестре, обсуждает с ней эту ситуацию и как бы хочет услышать ответ. Но сестра ему ничего об этом не говорит, члены семьи ничего ему не говорят, где они находятся, кто эти люди. Ему единственное запрещено уходить далеко от дома. Но Бруно не послушался, как, наверное, любой ребенок в большинстве случаев, когда ты ему говоришь нельзя, он обязательно воспримет это как то, что необходимо, да, переступить этот порог и для себя сказать нельзя. Ну и, конечно же, Бруно оказался не исключением. Он идет вдоль этого забора, он пытается понять вообще, где он находится. И так как он любил экскурсии, познавание чего-то нового, а сидеть в 4 стенах в доме, наблюдать, когда в
папин кабинет, в который тебе вход запрещен, заходит какой-то неприятный военный, с которым у тебя не складываются отношения просто потому, что тебе человек неприятен, ему это было неинтересно. И прогуливаясь в очередной раз вдоль забора, он встречает мальчика, который сидит в полосатой пижаме на той стороне. У них завязывается дружба. Какая это была дружба? Кто что чувствовал? Что чувствовал Бруно по отношению к своему новому другу? Как вообще повлияла эта дружба на дальнейшую жизнь Бруно, его семьи, самого его друга? Что происходило именно за забором этой колючей проволоки? Это был лагерь, даже концлагерь, где находились евреи. И, конечно, читать было не то что тяжело, а, знаете, это познавательно. То есть какие-то моменты мы помним с истории, но вот в данном случае мы знакомились с ситуацией именно детскими глазами. Наверное, не стоит какие-то вещи скрывать от детей. Да и в принципе любые вещи, которые касаются вашей семьи, иногда лучше рассказать, ну, не так вот прямо там в лоб, да, а какими-то, может быть, завуалированными вещами, но посвятить ребенка в вашу семейную жизнь, потому что это ваша семья, и у вас должно быть внутри семьи доверие. Здесь же получилось, что как-то вот скрывали от Бруно, да, чего-то там боялись, наверное. Я не знаю, с чем это связано, но вот это неведение, оно привело к определенным последствиям в дальнейшем. И вообще, прочитав книгу, ты еще раз убеждаешься в том, что жизненный бумеранг, он никуда не делся. И все, что ты в жизни делаешь, рано или поздно оно к тебе вернется. Что случилось, что произошло, я вам не буду рассказывать. Да? Если вам будет интересно, вы можете взять и почитать. Читается вообще книга прекрасно за один вечер. Она малютка по размеру. Если в полноразмерный формат книги вынести, то это там 150 страниц от силы. Соответственно, за один вечер прочитать их можно, если никакой дерготни нет. Шрифт достаточно удобный, читабельный, поэтому... Ну и история сама интересна. Конечно же, хочется знать, да, чем закончилось, сделать для себя определенные выводы. Это все книги, с которыми мне удалось познакомиться на прошлой неделе. Спасибо вам огромное, что досмотрели ролик до конца. Не забывайте писать в комментариях, какие книги вы прочли на прошлой неделе, либо начали читать, и ваше отношение к ним. Берегите себя и своих близких. И до новых встреч. Пока-пока.